обзоры. Ох ты ж, ёп ты ж. Друзья, в общем, ситуация такая. В Киеве карантин. Мы работаем исключительно онлайн. Приезжаю я крайне редко на площадку, поэтому не буду я протирать его. В принципе, я этого и раньше не делал. Протирать, полировать его, пидорасить, простите, чтобы он казался а-ля идеальным. Привязывать шланги в нормальные места. Вот, я буду показывать трактор, в принципе, какие они проходняком получаются со сборки, с кита и вот, собственно говоря, до предпродажной подготовки. Естественно, перед продажей все это делается, полируется. Итак, повторюсь, если вам интересно там длина ремней, сколько ширина колеи в миллиметрах и подобная вся чепурда, можете перейти на другой любой канал и там это посмотреть. Я здесь, чтобы, пользуясь тем, что у меня определенно, господи, какой кошмар. Смотрите, какой пиздец, простите, друзья. Так не возится техника. Ну, в крайне исключительно редких случаях, когда сборщики, экспедитор и там люди, которые проверяют технику, накануне что-то очень хорошо отмечали и решили, что как бы так нормально сойдет, все красиво. Ну, естественно, мы перед продажей, какой кошмар. Тут же закоротит и все. Перед продажей все готовим, проверяем и, естественно, все на гарантии. Поэтому, если какие-то нюансы, вы можете просто не принимать технику. Суть в чем, чтобы показать вам технику, как оно есть, без фальши, без рассказов, без там какого-то маркетинга и реально поделиться своим мнением, так как я этим занимаюсь уже не первый год и хочется по-честному, чтобы люди знали, что это за дичь. Итак, это у нас дичь с 11.2.0 мотором. Если бы этот мотор был мотоблочный, он бы и шел 15 номинальных сил. Так мотор идет, который ставится на мототракторы, в принципе, сейчас китайцы на всех, на них прокачивают чуть-чуть вот эти самые форкамеры и добавляют где-то 2 лошадки. И 11.2.0 по документам, по регистрациям, по всему официально, то есть там как бы обмануть сложно, идет 18 номинальных лошадок. 18 уже. Не 20, не Т-22, не Т-25, а именно 18. Соответственно, вот тут 180D модель, она поэтому и получается 180D. Может продаваться в интернете под разными лейблами, это абсолютно легально, как в Китае купил, кто что написал на крыльях, тот так и продает. Но в данном случае это лидер. Привлекательно что? В принципе, его цена это раз, его широкие колеса это 2. Это уже плюсик такой. Потом комплектация фрезой 1.4, которая, кстати, будет рвать коробку, если у вас сильно тяжелая земля, придется снимать по пару ножей. Но все равно, как бы, для некоторых вариантов, если земля мягкая, это плюс. Это 3. Потом то, что у вас идет блокировка-разблокировка. Вот это придется переделать дрочилово, но на самом-то деле, если убрать вот это, поставить на нормальный рычаг, то все будет очень хорошо. Повышенная, пониженная коробка, вот это живет, Ну и какие-то мелочи, нюансы, блин, хочется похвалить, но он просто такой стрёмный, реально грязный, засранный в говне. Уж простите меня. Вот эту херню сделали удобно, высоко она, не надо там тянуться. Педальки сделали хорошо. Нравится уже реально по сравнению с тем, что как бы обычно, что она гнется во все стороны. Какие-то такие мелочи сделали. Потом по датчикам у нас все как раньше. Проводка, естественно, не доделана. Фреза идет 1.4. Ну, в принципе, хорошая комплектация для такой цены. Фреза 1.4 пух двухкорпусный. Вот. И это аналог где-то Forte 180, но чуть-чуть да получше. Потому что сиденье плюс-минус и вот рабочее место, оно все-таки не такое маленькое, ущербное. То есть, видите, как в любой комплекции человек, в принципе, в него влезет. Плюс в Фортеч, как всегда, идет фреза 1,20 м, тут она идет 1,40 м. Ну и это оригинальный лидер, то есть вот у нас есть то, что невозможно наклеить. Соответственно, подтверждающий оригинальность, подлинность данного агрегата. Вот. Ну, в принципе, все. Для чего его можно использовать? Для перевозки прицепа, для каких-то подсобных работ, для небольшого огородика перепахать, там прокультивировать. Глобально каких-то вопросов, задач им, конечно, решать нельзя, но как помощник, плюс-минус с чуть-чуть увеличенной мощностью и проходимостью за счет
широких колес за счет 18-сильного мотора он уже будет тянуть однозначно больше, чем мотоблок. Кто бы там что ни срал по двигателям, по этим диаметрам, господи, гильз, вечно срать, что 11.2.0 это 15. На самом деле большую роль тут играет даже вес трактора. А вес уже больше, так как он шире колеса, он тяжелее, сам трактор больше. То есть это уже где-то будет полтонны, и, естественно, он с большим грузом справится. Если еще кинуть назад на колеса грузы, наперед утяжелитель вообще будет просто бейс. Что касательно всего, что сверху на двигателе, на раме и на коробке, это все посредством сварки ваших некривых рук и вдохновения приобретет все-таки, может даже приобрести кабину. Вот так, если вкратце. В общем, это был канал Мини Трактор. По ценам все ссылки внизу. Звоните, мы работаем онлайн. Всем спасибо огромное, кто смотрел это видео. Всем желаю удачи, счастливо, пока.